Традиційно, за ініціативи мешканців катего номер 55 та ради ветеранів біля пам'ятного знаку на честь невідомих радянських воїнів, загиблих при визволенні Ізюма в 1943 році відбулось вшанування пам'яті загиблих в роки Другої світової війни. Пам'ятний знак був встановлений у 2012 році на кладовищі по вулиці Маршала Федоренка На могилі загиблих 18 невідомих солдат. На захід запросили Ізюмського міського голову Олександра Башкова, ветерана та учасника бойових дій Другої світової війни Дмитра Правленка, блокадницю Ленінграду з 1941 по 1944 роки Вікторію Федорову, представників депутатського корпусу, мешканців мікрорайону. Присутні на заході місцеві мешканці подякували всім за допомогу у виготовленні та встановленні пам'ятного знаку. Гості виказували слова скорботи за тими, хто віддав життя заради миру на землі. Вітали один одного з великим святом перемоги. Після вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання поклали квіти до пам'ятного знаку та скуштували солдатську кашу. пам'ятник символізує те, що... не забывает изюм тех, кто впервые пришел и первые пои при освобождении. Первые 20 ребят, которые поибли, наступая с Капитоловки, они лили здесь. Двух человек, насколько я знаю, о том, что говорили старожилы, двух человек забрали, одного с Купинска, одного с Боровой, поскольку они были местные. А все 18 вот здесь, в этой братской могиле. Те, кто отдал действительно жизни за освобождение нашего города. Я, честно, никогда не ожидал, что в таком ну, так скромном месте можно такую красавицу сделать. Мне когда ну, он все время приходит и говорит, давай так сделаем, давай так сделаем, я никогда не думал, что так красиво. Знаете, тут спасибо вам большое. Мы-то что, там у кого-то грош есть, у кого-то нет, у кого есть, он должен помогать все это делать. Это большая заслуга я считаю, Николай Георгиевич, который вот приходил и занимался, и мы с ним еще там один проект обязательно сделаем. Кто что не сказал, все мы живем. Большое вам всем спасибо. Вот блокадница, как, ну, как, типа, как можно лучше сказать, чем она, учительница тем более. Это святые люди учиться. Дай Бог им там, чтобы было хорошо. А наше дело мы будем помогать. В любое время обращайтесь. У нас, я, наши предприятия всегда будет вам помочь. Спасибо. Вы извините, что я живой, а вы там. Я, я с ними вместе ходил в атаку. Проливали кровь вместе, защищали родину нашу. У нас была родина, мать. Это мы отстроили ее послевоенный период. Мы до сих пор хотим жить в мире и благополучие. Пусть они не думают, что мы еще не сильны, мы сильны, и дай Бог нам еще дожить до 100 лет. Спасибо, спасибо. Большое.